Всем привет! Вы на YouTube-канале Кочевые облака. Я Женя. А я Елена, и мы уже 1,5 года живем в Мексике. Сегодня мы вам расскажем о том, как мы стали резидентами Мексики, на каком основании, как мы продлевали нашу резиденцию. И сосредоточимся именно на продлении. То есть, какие документы нам были нужны, какие были сложности и особенности в этого процесса. Затронем тему очень большую, важную и непростую иммиграционных юристов и помогашек среди них. Конечно же, расскажем про стоимость, про цены и, главное, почему мы заплатили 8 тысяч рублей за вот этот шикарный стул. Наша предыстория. В ноябре 2022 года мы прилетели в Мексику как туристы. С этим основанием на границе можно максимально получить полгода пребывания. Именно их нам и дали. На эти полгода нам предстояла непростая задача. За 6 месяцев оценить, насколько нам подходит жизнь в стране, в которую мы приехали в первый раз. Мы были впервые в Мексике. И по прошествии этого времени мы поняли, что нам здесь нравится, мы хотим остаться, но чтобы остаться, нужно легализоваться. На самом деле в Мексике есть несколько, я бы даже сказала, много разных оснований для получения ВНЖ и даже сразу для получения ПМЖ. Напишите нам комментарии, если вам интересно, чтобы мы сняли такое видео, конкретно про основания. Но сегодня мы расскажем только лично про наш опыт. И драйвером его был Женя. Мы решили подаваться на резидентство по программе Solvencia Económica, то есть экономическая состоятельность. Для этого мы полетели в Коста-Рику, ближайшая страна с консульством Мексики, где были доступные даты для посещения консульства. Тоже был достаточно непростой процесс. Мы пробыли в Коста-Рике дольше, чем нам понадобилось, несколько раз переносили обратные билеты. Но в итоге все получилось, я получил визу и летели уже вместе с ней. У нас есть подробный гайд про эту историю, про то, как мы получали ВНЖ на нашем сайте. Ссылочка в описании под этим видео. С визы резидента, который получил Женя, мы уже вернулись в Мексику. Он получил на ее основании свой ВНЖ, временный вид на жительство, и уже на основании Жениного получила я, как супруга, жена резидента Мексики. На этих же основаниях мы продлевались спустя год. Буквально позавчера я получила свою карточку, опыт свеж, эмоции горячи, делимся. Пару слов о сроках замены. На каждой карточке у каждого резидента есть 2 даты. Это дата выдачи и дата окончания, так сказать, срок годности. У каждого резидента есть 30 дней до окончания этой карточки, чтобы выразить свое желание к ее обмену. Более того, есть 60 дней после этой даты, но они уже идут со штрафом. Обменять карту можно только в Мексике, только лично, с вашим присутствием, возможно, неоднократным. А еще важный момент, что это очень сильно зависит от штата, в котором вы это делаете, от миграционного офиса, в котором вы осуществляете этот обмен, и даже от конкретного сотрудника. Поэтому сегодня мы поделимся нашим опытом, но у вас может быть другой, у любого человека может быть другой. Даже у нас он абсолютно разный. Мы делали в одном месте 2 года подряд, с разницей в 2 недели. Первым на продление подавался я, как основной заявитель. Для этого за 30 дней сошел на микроситё, как они называют, заполнил трамита. Это заявление. Заполняется, скачиваться оно онлайн, но, к сожалению, никакой ситы в миграсион не дает. Необходимо его распечатать и собрать остальные документы по списку. Их видно сейчас на экране. Я решил действовать максимально заранее. Поехал в ближайшую пятницу, когда у меня начался 30-дневный срок, потому что год назад по пятницам выдавались талончики по записи на следующую неделю с указанием, в какой день, в какое время нужно будет подойти. В этом году ничего этого уже не было. Я просидел практически весь день в миграсионе, с утра до часов, наверное, 2 дня. Буквально за 3-4 человека передо мной перестали больше запускать, сказали: все, сегодня больше никого, приходите в понедельник. У нас сломалась система, в кавычках, наверное. Сломалось что-то. Ну что делать? Система сломалась, пришлось уехать и вернуться в понедельник. В понедельник я решил приехать пораньше на всякий случай, потому что людей было достаточно много. И в понедельник их было еще больше, потому что к людям, которые просто собирались прийти в понедельник, добавились еще и те, кто не успели в пятницу, как я. Снова прождал практически весь день. Буквально передо мной, вот, я подхожу следующий к сотруднику, называю, зачем я пришел. Он молча разворачивается и уходит внутрь. Странно, ладно.
Примерно через час он снова вышел, спросил, а чего вы ждете-то, сегодня больше никого не примем. С ним, конечно, попытались поругаться, те, кто на испанском умеет ругаться, судя по всему, но ни к чему не привело. Ушли несолоно хлебавшие. Во вторник в 3 часа дня я наконец-то получил карточку. Начал процесс в пятницу, примерно в 7 утра, закончил во вторник в 3 часа. Шел вместе с карточкой, вернулся в машину, и уже в машине мы заметили, что ламинация на карточке вспученная. Просто пузырьки, которые еще и не сдвигаются. Я пошел обратно спросить, окей ли это, потому что как раз ламинация обладает голографической пленкой, в принципе, не хотелось бы ее потерять. Я вернулся внутрь, подошел к сотруднице, которая мне оформляла как раз весь вот этот процесс, и спросил, ламинация не очень, может, надо переделать? Люминасьон? Переспросила меня сотрудница. Ламинасьон. Люминасьон. Так, может быть, я что-то не понимаю, забиваю в переводчик. Ламинасьон. Я говорю, ламинасьон. Люминасьон. Благо в очереди были ребята, которые понимают по-русски, по-английски, могли перевести на испанский с прекрасной фразой о том, что вот эти русские перфекционисты хотят чего-то здесь. Мне объяснили, что ламинатор в тот день сломался, и вот так вот он работает, но ничего страшного, карточка у вас все равно действительная, но если отклеится, приходите еще раз, заплатите пошлину, получите новую. Моя история. Насмотревшись на Женин опыт, его мучения и страдания, я поняла, что просто не будет, и ехать придется еще раньше. В итоге в день X, когда наступили мои 30 дней до окончания срока действия карты, мы проснулись в 5 утра, и уже в 5:50 мы были в очереди. 60-ми. Я не шучу, я, к сожалению, не преувеличиваю. 60 человек уже находилась в очереди в миграционную службу в 5:50 утра за 3 часа до открытия офиса. И мы ждали. 6-7 часов мы ждали на жаре, чтобы в конце снова услышать, а больше никого сегодня не примем. Пока мы проводили эти 6 часов, мы обратили внимание, что юристы иммиграционные, как их они предпочитают себя называть, и, кстати, если съездить в миграцион хотя бы 2 раза с небольшой разницей во времени, вы их сразу заметите. Это не сотрудники миграционной службы, это абсолютно посторонние для миграционной службы люди, как бы формально. Неформально они вхожи в это заведение, в этот офис. Они там находятся с вечера, с ночи, то есть шансов обогнать очень мало. Мы пообщались с теми, кто еще недавно продлевал свои резиденции, все делали с их помощью. Перед нами, к сожалению, стал такой выбор. Либо мы пытаемся переночевать у ворот миграционной службы, или мы все-таки пытаемся в моменте облегчить себе эту задачу, хоть как-то. Разбираться в бюрократии, понимать, как работает, я считаю, очень важно, поэтому документы мы свои собирали самостоятельно. В мой список входили все подтверждения того, что мы находимся в браке, то есть это свидетельство о браке, его апостиль обязательно, если брак не в Мексике заключен, апостиль без вариантов нужен, и еще всякие разные важные бумажки, нужные и не очень, я их тоже здесь оставлю, здесь или здесь на экране, и перейду к рассказу, как все-таки мы решились на помощь помогашек. Я написала одному из них, знакомых, что вот, мне нужно только место в очереди. Мне не нужна помощь с документами, мне не нужна помощь внутри. У меня абсолютно все легальные готовые обоснования. Просто, пожалуйста, я хочу попасть в миграционную службу и не отсидеть еще 10 дней на жаре. Мне сказали, что стоимость этого удовольствия стоит 1500 песо. Неплохо, кстати, вполне себе. Я ожидала какой-то большей цифры. Условия были такие. Половина суммы за день до оплачивается и половина суммы при встрече. Я просто для себя решила, и Женя меня в этом поддержала, что мы готовы рискнуть этой суммой, в этом случае 750 песо. Но помогашка написал мне сам, что мы так обычно не делаем, мы такого не предлагаем, но вам сделаем исключение, оплатите при встрече. Супер. И тогда мы поняли, что ну попробуем. Наступил тот самый день. Мы договорились, что встречаемся в 7:30 утра у миграционного офиса. Мы подходим, здороваемся, общаемся. Общались мы с ним на испанском, не знаю, разговаривает ли он на английском. Нашего уровня хватило. У него там был его старший коллега, видимо, может, родственник, я не знаю, мне кажется, это семейный бизнес. Они нам рассказали, что вообще обычно в 8 утра они все переходят под специальный миграционный тент, зону ожидания миграционную официальную, но сегодня этого не случится, потому что ночью был очень сильный дождь, и есть риск обрушения всей этой конструкции. Одна из опор
согнулась, сломалась, в общем, там вода, все будем стоять. Мне выдали стул, сказали, проходите, причем не кресло, а это действительно офисная мебель, это не уличная. Я заняла свое место в очереди, и началось ожидание. Ровно в 9, вот самое открытие, я зашла внутрь офиса. Заняла свой новый стульчик там внутри, и началось очень долгое томительное ожидание. 1:20 я сидела, напрягала свой слух, потому что все-таки у меня имя и фамилия не испанские, они иностранные, и их произнести не так-то уж и просто для испаноговорящих людей. Но сотрудницы, которые объявляют, они очень стараются, так что когда я услышала заветная Елена и свою фамилию, я на крылья счастья пошла к сотруднику в окошечко специальное. Я подошла и сразу подала свои документы. Началось 5 минут тишины. Он не обращал на меня никакого внимания. Как я думаю, он в это время изучал мой профиль в системе. Потому что когда он все-таки вышел из вот этого забвения, он сразу отдал мне абсолютно все документы, связанные с браком. Я думаю, как раз-таки потому, что они в системе уже есть. Год назад я же их все отдавала. Потом он попросил меня составить заявление, это называется такое эскрито, это как бы письмо прошения. И это супер забавно. Потому что мое основание на продление – это то, что мы с Женей еще в браке. Ключевое слово «еще». Как это вообще можно проверить? Мы женились не в Мексике и даже не в России. Не будет же никто звонить: алло, Кипр, у вас там вот такие двое, женаты еще или уже развелись? И мне было невероятно интересно, как же они проверяют. Хотите знать как? Никак. Грубо говоря, вам верят на слово. А если вдруг вы обманываете, вам потом эту бумажку как раз можно и предъявить. В этом письме пишется, что я такая-то, такая-то, мой муж такой-то, такой-то, мы все еще в браке, честно. Под присягой, под клятвой клянусь, я не вру. После того, как мы заполнили вот эту всю кучу бумаг, он меня спросил, готовы ли вы платить за 3 года, если у вас с собой карта с деньгами, потому что в миграционной службе можно платить только картой. Наличными никак нельзя. Я пока ждала, заметила, что везде на стенах висят списки цен, и в них внизу подписано, что ни при каких обстоятельствах, ни в коем случае, это вообще считается взяткой, уволим, в тюрьму посадим, наличку давать сотрудникам миграционного офиса запрещено. Платила, мне выдали чек и отправили меня ждать. Спустя время меня вызвали на биометрию. Отпечатки пальцев, всех, которые есть. Затем за вашей спиной опускается такая роль-штора белая, экран как бы, фон. Нет никакого освещения, поэтому будьте готовы, что фотография будет не очень, скорее всего. Действительно темно, камеру пододвигают очень близко к вам, лицо искажается. Вы получитесь таким блинчиком красивым, но не сияющим, потому что, опять же, темно. Потом ставится электронная подпись на специальном планшете, и вас снова отправляют ждать. Казалось, бесконечностью. Опять же, там скучно и делать нечего. Если вам повезет, мне вот везло так оба раза. Окажется приятный сосед или соседка рядом, можно хотя бы поболтать, обсудить все сложности и всю долготу этого процесса вместе. И спустя время все-таки меня позвали, выдали мне карточку, и счастливо я выпорхнула из офиса. Я посмотрела на часы, было ровно 12 часов дня. Я провела в миграционной службе 3 часа, из которых, от силы минут 30, было каких-то активных моих действий с документами. В остальном карточка у меня на руках, и я очень довольна этому. На 3 года можно выдыхать. В нашем телеграм-канале, когда я разместила радостный пост, поделилась этой нашей чудесной новостью о том, что мы продлили резиденцию, мы попросили задавать вопросы. И некоторые из них мы уже упомянули раньше, когда рассказывали про процесс, но есть 4, на которые ответим сейчас. И первый, Женя, давай я задам его тебе. Зачем вообще было так мучиться? Неужели нельзя жить без ВНЖ? Визаран никто не отменял, конечно. То есть можно жить, сколько дали конкретный въезд, от 3 до 180 дней, и после этого вылетать куда-то и пробовать залететь обратно. Но, во-первых, могут не пустить, во-вторых, могут дать сильно меньше дней, чем 180. Но самое главное, у вас не будет возможности ни получить банковскую карту, ни получить нормальные водительские права, не туристические ограниченные, ни купить себе машину. Поэтому для долгосрочного пребывания ВНЖ все-таки обязательная вещь. Для спокойствия душевного и комфорта. Вопрос номер 2. Кому из вас было проще продлеваться? Скажу так, нам обоим было непросто. Мне было именно сложно попасть в миграцион. Вот именно в офис мне было сложно. Вот внутрь уже наконец-то, вот эти очереди и все прочее. Наверное, было попроще мне. Наверное, чуть-чуть. Следующий вопрос. Можно ли пройти всю эту процедуру без знания испанского и нужно ли переводить документы на испанский?
Начну со второй части вопроса про документы. Документы переводить нужно, хотя де юре испанский не является официальным языком Мексики, но де-факто, разумеется, он и есть. Перевод должен быть обязательно. Всех, в принципе, документов, кроме паспорта, разумеется, кроме ВНЖ и тех документов, которые изначально составляются на испанском. По поводу знания языка. Когда мы первый раз ходили за своими ВНЖ, мы испанского не знали примерно совсем. И кое-как там жестами, чем-то вот таким вот, глазами, мимикой мы смогли получить карты. Весь год, прошедший между первичным получением и продлением, мы сильно учили язык и довольно в этом преуспели. Мексиканцы очень быстро разговаривают, и паузы между словами иногда такие мимолетные, что их словно нет. Тоже хочешь боль свою выразить по поводу испанского? Я ее просто испытываю. Разделяю. В общем, А2, Б1, где-то вот здесь вот мы уже обосновываемся в испанском. И в этом году было попроще. То есть, когда ты можешь спросить, во-первых, чтобы тебя поняли, и воспринять ответ, конечно, значительно легче. Но если вы прям совсем не знаете, как я понимаю, можно пригласить переводчика. А в этом году какое-то устройство, да, тебе приносили? Да, они приносили такой, как карманный переводчик называются эти устройства. По сути, это очень маленький узкий смартфон с установленным как раз-таки Google переводчиком в офлайн режиме. И они сами его приносили и сами пытались через него коммуницировать. Последний вопрос, составной. Можно ли было сделать все самим? И почему сразу не обратились к помогаторам? Это на самом деле отлично иллюстрирует весь этот процесс, потому что, с одной стороны, что нельзя самим, а с другой стороны, что нельзя не самим. Ответ непростой, потому что в прошлом году у нас получилось все самостоятельно. В этом году уже не все получилось самостоятельно. Благодаря тому, что с момента, как отменили СИТы, и как Женя пришел, прошла буквально неделя. И вот эти вот помогаторы, иммиграционные, кто они там, специалисты, юристы, адвокаты, они не успели к этому адаптироваться. А когда почти через месяц после обновления пришла я, там уже было все отработано, схема была доведена до совершенства. Поэтому в моем случае мы уже приезжали в 5 утра, в 6 утра на место, и мы были 60-ми. То есть это либо приезжать ночевать, а там не самый спокойный район, и в целом, представляете, на улице провести. Мы до последнего старались сделать все сами со мной, и если бы было можно, мы бы сделали. К сожалению, пришлось купить стул. Цены. Сколько же это все стоило? В 2024 году продление карты временного резидента на 3 года пошлина составляла 10 112 песо на человека, или 20 224 песо за двоих людей, или примерно $1200 США, или 108 тысяч российских рублей, примерно, только за пластик. И это именно цена государственной пошлины. То есть это единственный обязательный платеж, которого вы никак избежать не можете. Плюс к нему добавляем цену подготовки документов. Даже если вы делаете все это самостоятельно, как мы делали, мы собирали документы полностью сами, это все равно цена распечаток, это цена копирования, это цена апостили, это цена переводов, всего это на свете. Плюс еще вам нужно съездить в миграционную службу, скорее всего, не один раз. Это либо на машине, либо на такси. В прошлом году у нас еще не было автомобиля, мы ездили на такси как раз-таки тоже раз 5. Из нашего района города, мы живем в центре Монтеррея города. Грасьон находится на окраине агломерации Монтеррея. Район называется, говорящим словом, Гваделупа. Примерно 300 песо в одну сторону. То есть это такие расходы, которые можно варьировать, но госпошлину 108 тысяч рублей без вариантов. Только если курс поменяется, это может будет там туда-сюда. Теперь, когда карта резидентов у нас уже на руках, следующие 3 года мы временные резиденты Мексики. После этого мы можем податься на замену на ПМЖ, постоянный вид на жительство, он уже бессрочный. И через некоторое время после этого можно при желании подаваться на натурализацию, на получение гражданства. Но мы так далеко пока не загадываем. Мы наслаждаемся сейчас здесь, нашей легализованной, легальной жизнью в Мексике. И рассказываем обо всем нашем этом опыте, о наших приключениях, взлетах и падениях. Ох, здесь бывает по-разному. В нашем телеграм-канале, в нашем YouTube-канале, который вы сейчас смотрите. Поэтому подписывайтесь на «Кочевые облака»
И увидимся с вами в следующем видео. Пока.